И всем привет, с вами снова я. Как вы можете заметить, если вы смотрели мое то видео про автоматическую качалку или казнитель мобов, вы могли заметить вот такую вот, извиняюсь, вы могли заметить вот эту фигню. Но у меня не вышло снять видео, потому что я когда посмотрела, но было без звука. Так что я его буду строить с самого начала. Берем липкий поршень. Вот, выжимаем вот такую ямку. Вот здесь ставим поршни. И тем более эта серия, была чуть-чуть с матами. Вот так вот ставим. Потом тоже нам понадобится раздатчик. Ставим раздатчик на адский камень. И раздатчик заполняем зажигалочками нашими. Так. И тут то же самое. Вы можете заполнить вот так одну, но я вам советую заполнить, чтобы было полностью. Потому что если у вас потухнет, вам нужно будет перезагружать. А в моем случае у меня они сами автоматически перезагрузятся. У вас кончится первая зажигалка и счерпается, ломается. И вам нужно будет ее заполнять снова же. Раздатчик ложить зажигалку. А я положил сразу много, и мне не надо будет потом заново открывать этот раздатчик. Тут так что делайте как у меня. Так, тут не нужно. Извиняюсь. Так, что мне уже не надо? Золотой блок мне не надо. Возьмем вместо золотого блока вот это. А вместо золотого блока возьмем вот это. Так. Ставим вот так. Вот так вот. Вот так вот. Вот это. Ну и вот непосредственно механизм. И готов. А еще мы купили консоли из полиуретана и покрасили их акриловой краской. Вот. У нас вот такой вот выходит. Ну что ж, всем спасибо за просмотр. Подписываемся, комментируем, ставим лайки. Всем спасибо. С вами был Банков. Всем пока.